От пациента. Камень в почке, началось полгода назад, сдвинулся. Консультативное заключение по представленным КТ-томограммам пациента 33 лет. Дата исследования – 11 марта 2021 года. Область исследования – брюшная полость, забрюшинное пространство с внутривенным болюсным контрастированием. При анализе результатов использованы построения в аксиальной, сагитальной и фронтальной плоскостях. В легких на уровне сканирования очаговые и инфильтративные изменения не выявлены. Желудок обычных размеров. Печень КП 176 мм, КРЛ 68 мм, контуры четкие ровные, нативная плотность плюс 42 плюс 77 Хаунсфилда. В правой доле печени две простые кисты диаметром 9 и 14 мм. Диаметр портальной вены 15 мм. Желчные протоки не расширены. Желчный пузырь обычных размеров правильной формы. Рентген-контрастные конкременты не определяются. Поджелудочная железа обычных размеров, с четкими контурами, паренхима диффузно неоднородна, плотность плюс 23 плюс 62 Хаунсфилда. Вирсунгов проток не расширен. Парапанкреатическая клетчатка не изменена. Селезенка не увеличена, с четкими ровными контурами, без РДЖ контрастных очагов. Надпочечники не увеличены обычной структуры. Правая почка не увеличена, паренхима однородна, чашечно-лоханочная система не расширена, лоханка расположена экстраренально размером 26 на 19 на 26 мм. Рентгеноконтрастные конкременты. В нижней группе чашечек визуализируется конкремент 12 на 4 на 5 мм, плотностью до плюс 819 Хаунсфилда. В мочеточнике на уровне межпозвонкового диска L5-S1 выраженный перегиб. Сосудистая ножка почки, паранефральная клетчатка структурны. Патологические образования в паренхиме и синусах не определяются. Левая почка не увеличена, паренхима однородна, чашечно-лоханочная система не расширена, лоханка расположена экстраренально размером 22 на 16 на 24 мм. Рентгеноконтрастные конкременты не определяются. Сосудистая ножка почки, паранефральная клетчатка структурны. В верхнем полюсе простая субкапсулярная киста размером 44 на 43 на 43 мм. Также визуализируются более мелкие кисты 10 мм, 14 мм, 5 мм, 8 мм, 7 мм. В мочеточнике на уровне межпозвонкового диска L5-S1 выраженный перегиб. Абдоминальные и забрюшинные лимфатические узлы не увеличены. Свободная жидкость в брюшной полости не выявлена. Диаметр аорты и нижней полой вены в пределах возрастной нормы. Свежие костно-травматические и костно-деструктивные изменения не выявлены. При внутривенном болюсном введении контраста очаги патологической васкуляризации не выявлены. Паренхематозные органы накапливают контраст без особенностей. Почки накапливают и выделяют контраст своевременно без особенностей. Заключение. КТ-картина гипотомегалии за счет правой доли диффузных изменений ткани печени и поджелудочной железы. Тенденция к формированию портальной гипертензии. Единичные кисты печени. МКБ, нефролитиаз справа, экстраренальное расположение лоханок, перегиб обоих мочеточников на уровне L5-S1. Кисты левой почки Босняк-1. Рекомендована консультация терапевта-уролога. 15 марта 2021 года доцент кафедры КОТов ЭМА. Комментарий врача-рентгенолога. У вас есть изменения со стороны печени и поджелудочной железы. Ткань их неоднородна на протяжении всего объема органов. Это не опухоль, а хронический процесс. Вам будет иметь смысл обратиться к терапевту, сдать анализы. Также несколько расширена портальная вена, что тоже говорит о неблагополучии с печенью. В печени есть пара мелких кист, но какого-то значения они не имеют. В правой почке, в нижней группе чашечек, у вас конкремент, около сантиметра длиной, но он оттоку мочи сейчас не мешает. Лоханки расположены снаружи от почки. Это вариант нормального развития. Из-за этого кажется, что лоханки расширены, но при таком расположении это их нормальный размер. В нижней трети мочеточников есть достаточно выраженный перегиб, из-за этого могут быть перемежающиеся боли с обеих сторон. В левой почке многочисленные мелкие кисты и одна достаточно крупная, чуть больше 4 см в диаметре, но они особого значения не имеют. С этим вам имеет смысл показаться урологу.